Здравствуйте. Вообще не ютубер. Первый раз снимаю. Почему снимаю? Потому что решения проблемы в интернете не нашел. Opel Astra H, двигатель 1.6, 2011 года выпуска. В чем проблема? Тарахтела вот эта вот панель под лобовым стеклом. Не знал, как называется, что это под... Вот здесь датчик будет стоять. Он у меня снятый на данный момент. Как что называется, ничего было неизвестно, непонятно. Владею машиной недавно. Итак, ближе к сути и к правде. Датчик, который стоит под лобовиком, называется датчик солнечной активности. Потому что его путают с датчиком света, с датчиком дождя. Датчик света и дождя у нас стоит вот здесь, за салонным зеркалом. Это у нас датчик солнечной активности. И вся проблема была вот в этом вот болте. Болт на 10. Отпустился, и вся панель начала дребезжать. Затягиваем болтики, и все будет в жизни хорошо. Также провода в принципе хватает. Снять фишечку удобно, ничего не подтянем, не порвем, не боимся. Но все равно делаем все аккуратно. В принципе все.